Курганское направление. Здесь один из участков фронта обороняет 115-я отдельная механизированная бригада. Местами непроходимая дорога, гололед, около 8 градусов мороза на улице. А наша съемочная группа едет на встречу с теми, кто ежедневно, поднимая воздух, свои птички поражает российские цели. Позывной 24-летней Марии Махач. Она оператор разведывательного и ударного дрона. Первые дни полномасштабного вторжения России в Украину девушка была волонтером. Собирала все необходимое для сил обороны и везла на фронт. И только полгода назад сама вступила в ряды украинской армии. За это время на ее счету есть уничтоженные цели. Я просто понимаю, что это враг наш. И мы ведем разведку, мы разведываем, мы находим их не блиндажи, там, где они прячут быка свое. То есть мы летим туда и урожаем эту цель. Мария говорит, для побратимов она равноправный боец. Особенностям управления беспилотниками обучалась прямо на позициях и уже привыкла к полевым условиям. По дому тоже скучает. Там ее ждет полуторагодовалый сын, ради которого она и борется. Я не хочу, чтобы сюда враг наш зашел, поэтому всеми силами стараемся его удерживать. Боец с позывным Десна уничтожает цели противника большими бомбардировщиками типа БПЛА Вампир. За ночную смену на позициях он с побратимами может совершать до полутора десятка боевых вылетов. Их цели – как техника, так и живая сила противника. Тут э, завжди э, намагаемся. Повторюсь, знищити більше противника незалежно чи будуть перемовини, не будуть, чи яка там ситуація? Надалі намагаємося більше знищити противника. А сили є для цього? Сили, звичайно, є. Коли ми їх знищимо, ми набираємося сил, енергії і бодримося. Вот дронов говорят, их направление работы зависит от погодных условий, когда ясно хорошо проводить разведку и атаковать российских оккупантов. В то же время и сами подвергаются риску попасть под удар беспилотника противника. Как результат, военные медики часто принимают во время дежурства в госпитале военнослужащих с осколочными ранениями. У нас есть информация, какие самые да, вы знаете? Ну, да. По переднему, да, что с С да? Да, сейчас посмотрим, там осколки, подниму. Ну, попередний шеп... а его стан, вы знаете, какие а, вообще? Э, стан средний, был еще бы Работа госпиталя не останавливается ни днем, ни ночью. Александр командир медицинского отряда пограничной службы Украины. Более 20 лет мужчина посвятил государственной службе. Медик признается, эти три года для него пролетели как один день, и силы на спасение жизни бойцов у него не иссякнут. Тяжковато, ну что делать? Ничего, мы справимся. До перемоги. <су -у> Разом до перемоги обов'язково це, це 100%. Щоб Що перемога буде за нами? Перемога буде за Україну. На фронті сейчас можна зустріти людей з самих разних професій в байце, який привез своєї раненого побратима в госпіталь. Ми узнали учасника одного з самих популярних українських телешоу. Андрій бітбоксер. і на фронті у нього новий репертуар. Коли наскалічують про контрнаступ зсу, вони біжуть, біжуть, біжуть. Вони біжуть. Андрій говорить, для нього рецепт його хорошого настроєння не думати об усталості, щоби не падати духом. Якщо ти даєш собі слабину, то ти будеш думати про погане. Якщо про це я ж кажу, думати, то ніяких нових сил не з'явиться. Не можна слабким бути. Да, зараз зараз точно ні. За время полномасштабного вторжения России в Украину на фронте образовалось немало семей. В 2022 году 23-летняя фельдшер Забава на передовой познакомилась со своим будущим мужем. Через год они поженились. Девушка также работает в госпитале. Вспоминает, как круглосуточно оказывали помощь украинским защитникам в прифронтовом Покровске. Мы там практически не спали, не ели, весь час работали. Но мы так привыкли до той обстановки, что мы не хотели звезти просто. И я навіть зараз готую ті часи. Я, якщо честно, я бы и повернулась. У многих военнослужащих за спиной уже более тысячи дней проведенных на фронте. Ежедневный риск и жизнь в полевых условиях. Ранения, потери побратимов и лишь редкие встречи с родными. У них разные истории, но мечта одна на всех: победа Украины над российскими оккупантами. Алена Грамова, Евгений Кармазин из Донецкой области для телеканала Фридом. Силы обороны Украины в ночь на 6 февраля поразили аэродром Приморска-Ахтарск в Краснодарском крае Российской Федерации, сообщил Генштаб СУ. Там подтверждено попадание и взрывы в районе цели. Возник пожар. Результаты поражения уточняются. Местные жители Краснодарского края и российские телеграм-каналы сообщили о пожаре в районе аэродрома. Со слов очевидцев, они слышали пролет как минимум трех БПЛА. Бы А вот местные власти Краснодарского края прилет пока не комментируют. Аэродром Приморско-Ахтарск – объект оперативного базирования авиационных средств Российской Федерации. Он используется для хранения, подготовки и пусков БПЛА типа «Шахет» по территории Украины, а также для обслуживания авиатехники, которая выполняет задачи в районах Запорожской и Херсонской областей. Минобороны Российской Федерации отрапортовали, что в ночь на 6 февраля российское ПВО якобы уничтожило 28 БПЛА, 13 над акваторией Азовского моря, 8 на территории Ростовской области, 6 БПЛА над Краснодарским краем и 1 на территории Астраханской области.